Дорога к храму в окружении цветов. И человек, не царь, дитя творения, бегущий от содеянных грехов в обитель покаяния и прозрения. Ты волен сорняки своей души с молитвой Божьей выкорчевать с корнем. Тебе решать, что выбрать. Тень вершин или восходить к вершинам в свете молний. И розы, и шипы, и пустоцвет ты встретишь на пороге испытаний. Возрадуйся и воскреси букет любви, надежды, веры, сострадания. Дорога к храму в окружении цветов. И сила воли, данная в наследство, и осознание собственных оков, и красота молящими.